Привет! Как я уже сказала в прошлом видео, погода на острове была не очень, поэтому большую часть времени нам приходилось сидеть дома, либо это были какие-то супер короткие прогулки, потому что дожди там настолько проливные, что ты реально за пару секунд намокаешь, почти до трусов. Поэтому, когда выдавалась возможность, мы ходили гуляли, нам тоже удалось пожарить шашлык, после чего нас нагали и сказали, что лучше это не делать вот так вот там, где есть трава и все такое, потому что очень часто происходили пожары. Шли классную прачечную прямо возле дома, где мы целый месяц стирали наши вещи. Местные фрукты, которые успели найти в магазинах. Также я нашла какой-то bubble tea, который приготовила, и вроде вышло вкусно. В общем, пока что изучаем остров.